Итак, камин W17 польского производителя Calmet. Продолжение той истории, которую я снимал поздней осенью. Сейчас зашло дело до монтажа, потому что прошлый сезон я отопительно пользовался камином и не хотел его облаживать, а уже думал, когда перестану пользоваться камином, тогда дойдет дело до его облицовки. На данный момент я только начал облицовывать, пока туда-сюда. Я оттопил этим камином целую зиму. И он себя довольно-таки неплохо показал. Этот дом у меня 87 квадратов, отапливал всю зиму, и проблем никаких не было. То есть все хорошо одним камином, хотя у меня здесь теплый пол, но и он не подключен, и котел не подключен, пользуется одним камином, и все хорошо. То есть он со своей задачей справился. Итак, особенности монтажа этого камина W17 12,5 киловатт. То есть в связи с тем, что у него нету, как у дешевых каминов, и в принципе, как у всех дорогих, идет он почти все впритык, то приходится покупать вот такую космическую хрень, называется силикат кальция. Один лист в Киеве стоит, в Украине 550 гривен, размер метр на 60. Соответственно, я из него делал проходной узел вверху. И, соответственно, в связи с тем, что у него есть особенность у этого камина, как воздуховод, подача воздуха сверху. И если хочешь, чтобы дверь более-менее широко открывалась, и ничего здесь не нависало, не свисало с него там какие-то кирпичные кладки, там какие-то кобылки делать такое, а просто ровненькую, без всяких этих самых, то этот узел, я уже думал, делать его из гипсокартона. Ну, как подумал, геморрой этот гипсокартон туда-сюда. Да, может было бы и дешевле, но опять же, гипсокартон это там металл. И как он будет играть на передаче, то здесь, чтобы поставить гипсокартоном, надо сделать его короб с этого самого металлический и в короб впихнуть вот эту вот вату. То есть все равно передача тепла будет и какие-то подвижки все равно они будут, хотя здесь расстояние 3 сантиметра. Как я выполнил при помощи силиката кальция, я сейчас это все дело покажу и буду рассказывать. Так, в принципе монтаж, вот он как он выглядит. Стена обязательно приклеим, то есть все узлы проклеим с скотчем. Все как полагается, чтобы хорошо отражало. Вот, за счет того, что здесь идет вот эта вот труба, так, где она? И сюда практически, ну что, можно балку какую-то впихнуть, но чтобы она как-то здесь корректно смотрела, здесь надо такую кобылку делать. Так как я этого не хочу, и хочу, чтобы у меня вот эти все элементы как бы управления камином, они были более, скажем так, камин более вдавлен, а больше выступал, а не как наоборот, что все камины там выступают, тут идет, делает такой отступ, и чуть ли не ручку там прячут, там изгаляются, делают вот такие зарезы. Я этого себе не хочу, я сделал его вот так вот. Тушепа силикат кальция, у меня с этой хрени сделан проходной узел, и я же с него же решил сделать вот такую вот облицовку. То есть это обычный газосиликатный блок, приклеенный, и так же самое я его смонтировал, приклеил же к нему же минеральная вата базальтовая сфольгированная. То есть с этой стороны тут я ничего стыковать не буду, то есть, ну, я не думаю, что тут оно нуждается в этом. Вот как-то так вот он выполнил. По зазорам производитель говорит 5 сантиметров от края камина и до минеральной ваты тоже должен минимальный быть зазор. Обязательный проход идет воздуха, до захвата воздуха. И в этих вот моментах идет по сантиметру вокруг камина. А дальше уже он у меня стоит, лежит облицовочный камень. Вот, я им буду обкладывать или обложивать.
уже сам камин. То есть, ну, у меня еще предстоит сделать здесь балку из бетона. То есть я буду отдельно лить не на камине, а потом просто как кирпичом его вставил сюда и посадил на клей. Да, и все. И балку будет облицовываться, как это, керамогранитом глазурованным. Низ камнем, бок камнем. Балка вот эта будет идти глазурный керамогранит облицовка. Дальше тоже камень. Ну и вставка решеток, все остальное. Здесь в эту комнату будет делаться отвод. И в эту комнату тоже, чтобы было симметрично, тоже будет делаться отвод. Кому интересно дальше наблюдать за постройкой камина W17 польской фирмы Кавмет, ставьте лайки. Все, до встречи.